Более 20 лет за решеткой, а последние лет 10 впроголодь. Так живет медведица в райцентре городов Хмельницкой области. Раньше косолапых содержали колхозы. Когда они распались, зверей отдали коммунальному предприятию, а в конце 90-х продали бизнесмену. Полтора года назад один медведь умер. Почему же у второго нет условий для жизни, выясняла Алена Центила. Местные жители рассказывают, раньше здесь был мини-зоопарк, где содержали диких кабанов, косуль, разных птиц. Гордостью зверинца были медведи, гималайский и бурый. Сейчас здесь куча мусора и полуразрушенные клетки. В одной из них уже более 20 лет живет медведица Ирина. Месяц назад с проверкой сюда нагрянули защитники животных и ужаснулись. То у нас лежала, он там, знеселена и умирала. Она не вставала, она даже не могла Добре, поворухнутися, щоб достати їжу собі. В тварини порушен обмін речовин, що видно по шерсті, в тварини наблюдається артроз суглобів, несприятливі умови утримання, тобто тварина може загинути. В близлежащем кафе защитникам животных рассказали, хозяина медведицы не заботится, чтобы она не умерла, иногда ее подкармливают. Если у них есть какие-то недоедки, то дают, когда И сказали, что ходят какие-то мужчины, которые дают комбикорм. Хозяин животного в личной встрече нашей съемочной группе отказал. По телефону уверил, медведица не голодает. Дескать, она только что вышла из состояния спячки, потому такая лялая не голодный, потому что всегда оставалась э, пища там, где него. Я ему не могу создать нормальных условий и, э, тут на данном, э, на данной территории, понимаете? Поэтому я дал заявку уже полтора года тому, чтобы ее забрали. В областном управлении охраны окружающей среды уверяют, бизнесмена не раз штрафовали за ненадлежащее содержание животного, но безрезультатно. Поэтому решили увезти отсюда медведицу, когда та выйдет из зимней спячки. Мы переложили его транспортацию, транспортизацию в связи что как бы, он так старенький, а еще в спячке, еще дать ему укол то есть данная тварина просто могла бы не перенести этого. А пока чиновники ждут весны, за медведицей ухаживают зоозащитники. Каждый день привозят ей морковь, яблоки, мясо и яйца. Ирина, завидев кормильцев, высовывает морду из окошка клетки и ест прямо с рук. Защитники животных уже и место для подопечной подыскали в Закарпатском реабилитационном центре для медведей. Если хозяин согласится, Ирину смогут перевести туда уже в начале апреля. Алена Центила, Максим Соколик. Подробности телеканал Интер. область.